Ребята, всем привет! Сегодня 17 сентября и наконец-то наступила осень. На улице пасмурно, с утра шел дождь. Сейчас сильный порывистый ветер, значит, на улице 15 градусов. Время 12 часов дня. И я вырвался на реку Мокша. Сейчас будем с вами пробовать поймать щуку на воблеры. Не будем затягивать, лодка уже готова. Сейчас будем спускать ее на воду и начнем нашу рыбалку. Поехали! Опа! Оба! Опаньки! Ну вот мы и на воде. Очень сильный ветер. Вниз по течению вообще нереально, наверное. Пойдем по ветру вверх. Да. Очень сильный ветер. Ребята, первая рыба, черт побери. Ах, сошла щука. Ветер настолько сильный, что, блин, меня просто несет. Записывать что-то, я не знаю, слышите вы меня или нет. Ну вот была первая поклевка, щучка сошла. Ураганный ветер. О чем-то даже разговаривать не знаю, есть смысл или нет. Пока иду сплавом. Пронизывающий ветер, костюм можно было одевать, наверное, даже поплотнее. На мне термобелье еще легкое, но чувствую все равно себя некомфортно. Хотя на улице где-то 15-17 градусов плюс. Щучка была не крупная. Пока тут камеру включал туда-сюда и сорвалась. Есть, вот еще была потычка. По крайней мере, мне так показалось. Но меня просто несет. Ребята, встал на якорь. Значит, ну как встал? С якорем меня даже тащит, насколько сильный ветер. Пытаюсь, значит, здесь ловить воблером вдоль кувшинок. И вот еще одна поклевка. В этот раз уже навряд ли, наверное, сойдет. Вот такой вот щурок выпрыгнул прямо из кувшинок. Небольшой. А давайте его отпустим. Воблер Crack Jack в кислотном цвете.
Значит, и первая поклевка была на него, и вторая вот сейчас поимочка тоже на него произошла. Ну, будем пробовать. Вниз у меня нет вариантов спускаться. Будем, значит, как-то вверх по течению, поддадимся стихии и будем идти вверх, а потом уже на веслах превозмогать и спускаться вниз. Но будем надеяться, что ветер стихнет. Слава богу, что нет дождя, ребята. Был бы дождь, я, наверное, свернулся и поехал домой, потому что начинаю заболевать, а это вообще в моей семье ни к чему. Ну что, продолжим рыбалку. Блин, полотенце не достал. О! Опаньки. Сейчас из-за того, что вот ветер, как бы вода перемешается, я думаю, что это положительно должно отразиться на клев хищника. Потому что были теплые дни, лето затянулось. И, как показала крайняя рыбалка, щука была совершенно неактивна. Было 4 поклевки у меня, все 4 я смог реализовать. Но щука была очень пассивная, и щуку на 2 килограмма можно было вот просто 2 пальцами взять и положить в лодку. Она даже не сопротивлялась как бы. Сейчас, я думаю, вода перемешается и рыбка будет поактивней. Но очень сильный ветер, лодку мотает туда-сюда. Некомфортно рыбачить. Ну, сейчас будем перемещаться. Сейчас сделаю здесь еще несколько забросов и будем смещаться, пробовать вставать на якорь, блин. Якорь у меня килограмм 5, наверное. Банка из-под дихлофоса залита свинцом. Ну, вот сейчас сколько-то метров меня протащило. И не знаю, за что-то, может, зацепилось. Либо за траву, либо еще за что-то. Встали вроде. Так, иду маленько сплавом сейчас, ну, чтобы переместиться с одного места на другое. Ну, как я и предполагал, ну, вот сейчас буквально за минут 30 у меня вот произошло 3 поклевки. Значит, 2 щуки я поймал, вот она у меня на крючке, и 1 был сход. Определенно щука стала активна буквально за 2 дня. Из-за того, что вот сменился сейчас погода, стало пасмурно, чуть-чуть похолодало, и сразу же хищник стал активен, ребята. Поэтому я не смог усидеть дома и рванул на рыбалку. Но щучки не крупные, вот такие вот, но не за рыбой я приехал. Не знаю, получится сейчас ее как-то освободить. За ус зацепилась классически. Так, понадобится инструмент. Так, ну все, этого тоже щурка мы отпускаем. Пока юзаю один и тот же воблер в кислотном цвете, он приносит нам результат. Пришлось сейчас при поимке бросить якорь, поэтому сейчас обловим немножко это место. Пронизывающий холодный ветер. Видимо, пришел какой-то фронт, поэтому на этой неделе передают одни дожди. Пришла осень.
Так, покидал, больше поклевок нет. Сейчас попробуем еще немного пройти сплавом. Есть огромное желание, конечно, спуститься вниз по течению. Блин, ну посмотрим. Очень сильный ветер. Если стихнет, то спустимся чуть пониже. Опа! Какие. Хоп. Пока цеплял, протащило, блин, метров 15, наверное. Так, снова бросаем якорь. Снова у нас что-то на крючке. И еще одна такая же щучка. Пока схема работает, блин, ну, к сожалению, на камеру поклевки не могу заснять. Ну, или попробую, по крайней мере. Значит, сплавляюсь, кидаю, есть поклевочки. Вот таких вот щурков. Давай, давай, воблер. Опа. Все, ну этот явно поменьше. Тоже его домой отпускаем. Не знаю, попробуем, конечно, сейчас поймать. Вроде неплохо заякорился здесь. Да, определенно активировался хищник. Значит, пересмотрел вчера несколько видео там по поводу, как твичить воблеры, ошибки там при твичинге и все остальное. И для себя понял одно, ребята, нужно экспериментировать, и все получится, как бы. Все по-разному говорят. Есть там какая-то вот классика, может быть, 2 рывка, там 1, как-то там туда-сюда. Но я считаю, если рыба попалась, ну, я смог поймать, значит, я все делаю правильно, как бы. Не знаю, как бы, ну, вот, в принципе, 2 рывка, пауза, рывок. Между рывками можно паузу подольше выдерживать. Вот, но я пытаюсь сейчас как-то быстро облавливать, поэтому, наверное, как-то агрессивно твичу. Вот, воблеры пока не меняю, пока на этот клюет. Особого кайфа сейчас не испытываю, просто-напросто из-за погоды. Ну и состояние здоровья немножечко приболел я. Можно выдерживать паузы подольше, протяжки делать. Рекомендую посмотреть, значит, видео на канале Кирилл Соколов, он так и называется. Это земляк с Нижнего Новгорода. Он там грамотно все рассказывает, показывает. Опять же, не навязывая свое мнение, то бишь он, я так понял, с многолетним опытом твичинга и просто делится с людьми своим опытом. Да, не удается поймать с одного места несколько щучек, то бишь вот иду с плавом, бросаю, поимка, бросаю якорь, пытаюсь обловить, и больше результатов пока не приносит такая тактика. Только конкретно одного щурка с места получается снять. Щучка не крупная такая, стандартная, не как крайний раз тут, блин, за 1,5 килограмма переваливали щукари. Правда, их было 2. Проводки делаю апстрим, получается.
течение в ту сторону, ветер хреначит в ту, и мне удобнее забрасывать по ветру. Глубина подо мной, наверное, 1,5–2 метра. Воблер с заглублением от 0,7 до метра. Суспендер, по-моему. Ну нет, все, сейчас будем дальше сплавляться до следующей поимочки. Произошла очередная поклевка, ребята. Такой же щурок. Значит, стою на якоре, пробую, значит, отвалился. Пробую менять воблеры, и это дало результат. Попробовал на кислотные, шмислотные, поставил Грэди Гатс, кинул, и случилась поклевка, но сейчас щурок сорвался. Конечно, блин, если бы, может быть, я сразу, не включая камеры, его тут зафорсировал и вытащил, так сошел. То бишь, не на все приманки хочет клевать, получается. Но рыбка опять была такая же. И опять же она поактивней выпрыгнула на свечку. Молодец какая. Сейчас будем смещаться, потому что этому месту я уделил очень много времени, как бы. Ну как много, блин, минут 10-15, наверное, на якоре здесь постоял. Сменил 3-4 воблера. Добился все-таки поклевки. Но будем смещаться. Да ладно. Не понял, что произошло. Ну, травы нет, возможно, тоже была поклевка. Ладно, все, смещаемся дальше. Ребята, не стал я смещаться дальше. Сделал здесь заброс, как это обычно бывает, последний. Да? И смотрите-ка, блин, отозвалась все-таки щучка. Сейчас я ее просто сделал форсированное вываживание ее, чтобы не баловаться. И это уже рыбка у нас определенно покрупнее. Сбросим дужку. Да, уже покрупнее вот такой щурок. Клев. Уже нет сомнения, что активировался. И щука клюет. К сожалению, блин, не получается заснять поклевки на камеру, блин. Уж простите меня за это. Вот покрупнее щурок с этого же места. Все, утопили его. Значит, сейчас либо две поклевки точные и одна непонятная произошли на воблер Pantone 21, Грэди Гатс 111. Такой потертый он у меня. Ну и вообще в целом эти воблеры неустойчивы к щучьим зубам. Ну и вот об тройники трутся. Но тем не менее ловят. Значит, продолжим нашу рыбалку. Подключился к повербанку, ребята. Значит, подскажите, пожалуйста, там в комментариях. У меня такая проблема. Значит, когда GoPro подключаю к повербанку, потом отключаю от повербанка и пытаюсь что-то записывать, у меня высвечивается файл поврежден, и что-то какие-то проблемы с камерой, блин. Поэтому лишний раз к повербанку подключать не хочется, блин. Начинается какой-то геморрой. Что-то error пишет, файл поврежден, какие-то вот такие надписи. И лейкопластырь там нарисован. Какая-то вот такая фигня. Очередная поклевка, ребята. На камеру не удается заснять саму поклевку. Проводок больше десятка сделал на камеру, не клюет. Только камеру отключил, и пожалуйста.
Клюнул щурочек очередной. Да, как-то подбагрился он тут. Все, вот такой вот щурок, тоже мы его отпускаем до дому. И поклевка произошла на воблер, наверное, всем известный. Это Рудра 130 СП от фирмы OSP. По-моему, так. Так, ну что, мою руки и продолжаем кидать. Блин, далеко меня унесло. Не знаю, как буду возвращаться. Обстановка какая, ребята? Значит, не клюет. Очень сильный ветер, блин. Отнесло меня очень-очень далеко. Поэтому принимаю решение возвращаться назад. И чтобы, как говорится, не идти порожняком, заброшу воблер и потащу его за собой. Как говорил товарищ Сабанеев, будем ловить на дорожку. Ну или троллинг это называется. Ну, троллингом я не знаю, это, наверное, под мотором. А когда на веслах против сильного ветра, наверное, все-таки это по-сабанеевски называется на дорожку. Ну все, возвращаюсь туда, к машине, потихонечку, блин. Если удастся поймать что-то на дорожку, я вам покажу. Поехали. Давай. Поднялся к машине. Подъем занял у меня 15 минут. Где-то приблизительно. На дорожку никто не клюнул, ребята. Значит, за время этого прохода поменял, ну, 2 воблера использовал. И ничего не клюнуло. Все это фигня. Значит, буду пробовать спускаться вниз по течению против ветра. Либо на веслах сейчас дойду до интересующих меня мест и попробуем там порыбачить. Ну все, поперли. Ребята, здесь вот пока с якоря еще не снимался. Иди сюда. Иди сюда. Еще даже не спускался вниз. Думаю, покидаю здесь, пока на якоре стою. Ух, какой бодрый щурок. Смотрите, они все одинаковые сегодня. Клюют вот такие вот. И у меня зазвонил телефон. Супруга звонит, ребята, нужно ответить. Да, дорогая. Здорово. Ну, как обычно, ты звонишь, рыба в руке. Клюет, Таня, клюет, да, очень хорошо клюет. Но не крупная щука. Да. Ну, пока довольный, да, но ветер очень сильный. Да, да, да. 1000? Да нет. Да. Нет, нет. Давай, покидаю сейчас еще немножко и домой. Ага, все, давай, целую. Давай, пока. Супруга переживает, как у меня тут с клевом. Ай. Так, ну давайте скорее отпустим его. Оба! Воблер, значит, у нас Squad Minnow 95. Подписчики мне написали, что это от Джакала. Да, воблер. Этот воблер мне подарил товарищ давным-давно на день рождения. И в Илеве выкашивал просто щуку вот этим воблером. Но сегодня разговаривал с мужчиной, с одним, на заправке. Он сказал, что в Илеве щука не клюет. По крайней мере, у него. Ну, а мы продолжаем перемещаться
Думаю, еще часик-два-то покидаем. Спустился я на веслах вниз по течению на несколько километров, я думаю, может быть на 2. И сейчас по ветру пойду опять к машине и будем сворачиваться. Поставил воблер, вот крэк-джек, на который были изначально поклевки. Вот с ним и пойдем до машины. Только ветер не совсем что-то, блин, к берегу прибивает. Ну, как-нибудь. Так, ничего у меня не получается, ребята, блин, сплавляться, прибивает к берегу. Значит, принимаю решение, наверное, идти к машине и заканчивать с рыбалкой, потому что просто невыносимо бороться с ветром. Опять прибило к берегу, ребята, кое-как иду, пытаюсь бросать. Клюнул очередной вот такой вот щурок. Позвонил мне Валерий Викторович, отругал меня последними словами, то, что я поехал на рыбалку и не сообщил ему об этом. Не знаю даже, как его и задобрить. Может быть, возьму ему щучек, и он меня простит. Валерий Викторович, не ругайся, вот щурка поймал тебе. Может быть, удастся еще одного поймать. Ловись, рыбка большая и очень большая для дяди Валеры. Уже практически возле машины случилась поклевка. Еще одна щучка. Оба! Вот такая вот догнала. Воблер. Ее тоже заберем Валерию Викторовичу, чтоб не ругался. Валерий Викторович, не ругайся, пожалуйста. Так, ну, еще об одну Валерию Викторовичу. Ну что, дорогие друзья, вот и подошла к концу моя сегодняшняя такая спонтанная рыбалочка. Не смог усидеть дома, увидев то, что погода испортилась. Подумал, что щука должна активироваться. Моросил дождик небольшой, пока я был дома. Было пасмурно, и я рванул на разведку. И в результате получилось так, что с 12 до часу был активный, я считаю, клев некрупной щуки, которую удалось поймать. Я думаю, где-то в районе десятка. Поэтому вылазка была, ну, не зря, так скажем. Поэтому рыбалкой остался очень доволен.
Значит, с 12 и до 4 вечера я порыбачил. Единственное, что сильный ветер мешал получать максимальное удовольствие от рыбалки. Был неудобно делать забросы, и сносило лодку. Мучился, плюнул. Очень тяжело, и рыба никакая не нужна, когда некомфортная рыбалка. Ну ладно, будем надеяться, что будет и без ветра, и мы получим полноценный кайф от рыбалки. Еще выберемся. Все, подписывайтесь на мой канал, и до новых встреч. Пока-пока.